Добрый вечер. Всю эту неделю мы рассказывали вам о птицах. Ну как же в такую неделю не прочитать русскую народную сказку «Петушок, золотой гребешок»? Послушайте. Жили-были кот, дрозд да петушок, золотой гребешок. Жили они в лесу, в избушке. Кот да дрозд ходят в лес дрова рубить, а петушка одного оставляют. Уходят, строго наказывают. Мы пойдем далеко, а ты оставайся домовничать. Да голоса не подавай. Когда придет лиса, в окошко не выглядывай. Проведала лиса, что кота и дрозда дома нет, прибежала к избушке, села под окошко и запела. «Петушок, петушок, золотой гребешок, маслино-головушка, шелково-бородушка, выгляни в окошко, дам тебе горошку!» Петушок и выставил головку в окошко. Лиса схватила его в когти и понесла в свою нору. Закричал петушок: «Несет меня лиса, за темные леса, за быстрые реки, за высокие горы, кот и дрозд, спасите меня!» Кот и дрозд услыхали, бросились в погоню и отняли у лисы петушка. В другой раз кот и дрозд пошли в лес дрова рубить и опять наказывают. «Ну, теперь, петух, не выглядывай в окошко. Мы еще дальше пойдем, не услышим твоего голоса». Они ушли, а лиса опять прибежала к избушке и запела. «Петушок, петушок, золотой гребешок, маслино-головушка, шелково-бородушка, выгляни в окошко, дам тебе горошку!» Петушок сидит, помалкивает. А лиса опять: «Бежали ребята, рассыпали пшеницу. Курицы клюют, петухам не дают». Петушок и выставил головку в окошко. «Не дают!» Лиса схватила его в когти и понесла в свою нору. Закричал петушок: «Несет меня лиса, за темные леса, за быстрые реки, за высокие горы, кот и дрозд, спасите меня!» Кот и дрозд услыхали, бросились в погоню. Кот бежит, дрозд летит, догнали лису, кот дерет, дрозд клюет и отняли петушка. Долго ли, коротко ли, опять собрались кот да дрозд в лес дрова рубить. Уходя, строго-настрого наказывали петушку. «Не слушай лисы, не выглядывай в окошко, мы еще дальше уйдем, не услышим твоего голоса». И пошли кот да дрозд далеко в лес дрова рубить. А лиса тут как тут. Села под окошечко и поет. «Петушок, петушок, золотой гребешок, маслино-головушка, шелково-бородушка, выгляни в окошко, дам тебе горошку!» Петушок сидит, помалкивает, а лиса опять. «Бежали ребята, рассыпали пшеницу, курицы клюют, петухам не дают». Петушок все помалкивает, а лиса опять. «Люди бежали, орехов насыпали. Куры-то клюют, петухам не дают». Петушок и выставил головку в окошко. «Ко-ко-ко-ко-ко! Как не дают?» Лиса схватила его в когти и понесла в свою нору. За темные леса, за быстрые реки, за высокие горы. Сколько петушок ни кричал, ни звал, кот и дрозд не услышали его. А когда вернулись домой, петушка-то нет. Побежали кот и дрозд по лисицыным следам. Кот бежит, дрозд летит. Прибежали к лисицыной норе. Кот настроил гусельцы и начал натренькивать.
Трень-брень, гусельцы, золотые струночки, еще дома ли лиса фея-кума, во своем ли теплом гнездышке? Лисица слушала, слушала и думает: дай-ка посмотрю, кто это так хорошо на гуслях играет, сладко напевает. Взяла, да и вылезла из норы. Кот и дрозд ее схватили и давай бить-колотить. Били и колотили, покуда она ноги не унесла. Взяли они петушка, посадили в лукошко и принесли домой. И с тех пор стали жить да быть, да и теперь живут. Вот и вся сказка. До свидания, ребята.